Друзья, всем привет! Меня зовут Евгений Немировский, я профессиональный актер. Многим я известен по своим шортсам. Я люблю кино, я люблю снимать о кино, я люблю сниматься в кино. И вообще люблю искусство, литературу, театр. И помимо этого, все-таки вас уже 5000 человек, и стоит признаться, что я блогер. Я блогер, и я хотел бы поделиться с вами новым для себя форматом, который я назвал «Внеклассные чтения». Точнее, «Внеклассное чтение». В чем суть этого шоу? Вам нравится смотреть подкасты, я уверен. Вам нравится слушать подкасты, слушать новости. Но как часто вы посвящаете время книгам, аудиокнигам, обычным книгам? Как давно вы держали в руках бумажную книгу? И в проекте «Внеклассное чтение» я хотел бы просто вот так, сидя перед вами, на приятном, удобном пуфике, читать вам книги. Да, вот так незамысловато. Так что давайте попробуем. Первый у нас на очереди Антон Павлович Чехов. Я записываю это видео в мае, в начале мая. Многие уехали на шашлыки, кто-то уехал на дачу. И я уверен, что там, где сейчас солнечная погода, люди наслаждаются природой. И вот Антон Павлович Чехов, он сам был большим любителем хорошей погоды и заядлым дачником. Он посвятил огромное количество рассказов именно даче, дачным жителям, просто быту и тому юмору, который происходит на дачах. Так что давайте погрузимся вместе с вами в дачный быт и откроем вместе сборник рассказов Антона Павловича Чехова «Дачное удовольствие». Рассказ номер 1. Свидание хотя и состоялось, но, выдержав экзамен, Гвоздиков сел на конку и за 6 копеек, он ездил всегда на верхотуре, доехал до заставы. От заставы до дачи версты 3 он пропер пехтурой. У ворот встретила его хозяйка дачи, молодая дамочка. Сынка этой дамочки он обучал арифметике, за что и получал стол, квартиру на даче и 5 рублей в месяц деньгами. «Ну что? Как?» — спросила его хозяйка, протягивая руку. «Благополучно? Выдержал экзамен?» «Выдержал». «Браво, Егор Андреевич! Много получили?» «По обыкновению». 5. Гвоздиков получил не 5, а только 3 с плюсом, но... Ну, почему же не соврать, если можно? Экзаменующиеся так же охотно врут, как и охотники. Войдя к себе в комнату, Гвоздиков на своем столе нашел маленькое письмецо с розовой обладочкой. Письмецо пахло резидой. Гвоздиков разорвал конверт, скушал обладку и прочел следующее. Так и быть. Будьте ровно в 8 часов около канала, в который вчера упала с головы ваша шляпа. Я буду сидеть под деревом на скамеечке. И я вас люблю. Только не будьте таким неповоротливым. Надо быть бойким. Жду вечера с нетерпением. Я вас ужасно люблю. Ваша С. По скриптум. Маман уехала, и мы будем гулять до полуночи. Как я счастлив. Бабушка будет спать, не заметит. Прочитав это письмо, Гвоздиков широко улыбнулся, высоко подпрыгнул и торжествующе зашагал по комнате. «Любим, любим, любим! Как я счастлив! Черт возьми! У-ху! Тру-ля-ля!» Гвоздиков прочитал письмо еще раз. Поцеловал его, бережно сложил и спрятал в анатомический стол. Ему принесли обедать. Он, отуманенный письмом и забывшийся все на свете, съел все, что принесли. И суп, и мясо, и хлеб. Пообедав, он лег и замечтал о всякой всячине. О дружбе, о любви, о службе.
Образ Сони носился перед его глазами. Как жаль, что у меня нет часов, думал он. Будь у меня часы, я мог бы высчитать, сколько осталось до вечера. Время, как назло, протянется чертовски медленно. Когда ему надоело лежать и мечтать, он поднялся, пошагал и послал кухарку за пивом. «Пока суть до дела», — подумал он, — «а мы выпьем. Время быстрее поскачет». Принесли пиво. Гвоздиков сел, поставил перед собой в рядок все 6 бутылок и, любовно поглядывая на них, принялся пить. Выпив 3 стакана, он почувствовал, что в его груди и голове зажгли по лампе. Ой, стало так тепло, светло, хорошо. «Она составит мне мое счастье», — подумал он, принимаясь за другую бутылку. Она именно та, о которой я мечтал. О, да. После второй бутылки он почувствовал, что в его голове потушили лампу, и стало темновато. Но зато как весело стало! Хорошо жить на этом свете после второй бутылки. Принимаясь за третью бутылку, Гвоздиков махал перед своим носом рукой и клялся, что счастливее его никого нет на этом свете. Клятву давал он самому себе и верил этой клятве безапелляционно. «Я знаю, что она во мне полюбила. Я знаю, что она во мне полюбила», — забормотал он. «Знаю-с, она полюбила во мне недюжинного человека. Так-то. Знает, кого полюбить и за что полюбить. Недюжинного человека. Я не какой-нибудь там эдакий. Я гвоздь. Я...» Принимаясь за четвертую бутылку, он воскликнул: «Да, не какой-нибудь. Полюбила она во мне гения. Гения. Мирового гения. Кто я? И что я? Вы думаете, Гвоздиков? Да, я Гвоздиков. Но какой Гвоздиков? Как вы думаете?» Дойдя до половины четвертой бутылки, он ударил кулаком по столу, взъерошил волосы и сказал: «Я им покажу, кто я таков. Пусть только кончу курс. Дайте мне только позаниматься. Я жрец науки. Она полюбила во мне жреца науки, и я докажу, что она права». Вы мне не верите? Вы мне не верите? Прочь! И она мне не верит? Она? Соня? Прочь ее в таком случае. Я докажу. Сейчас же начну заниматься. Допью только стакан. Да, все вы подлецы. Гвоздиков рассердился, допил стакан, достал с полки лекции, открыл и начал читать с середины. Причиной вывиха нижней челюсти может также служить падение, удар при открытом рте. Чепуха! Челюсть, удар, то да сё. Ой, чепуха! Гвоздиков закрыл лекции и принялся за пятую бутылку. Выпив, наконец, пятую и шестую, он пригорюнился и задумался о ничтожестве Вселенной и человека. Думая, он машинально ставил пробку на горлышко бутылки и целился в нее щелчком, стараясь ударить ею в зеленое пятнышко, мелькавшее перед его глазами. 4 зеленые и синие пятнышки забегали перед его глазами. Когда он попал пробкой в зеленое пятно, одно из пятен, буро-красное, с зелеными иглами, улыбаясь, полетело к его глазам и испустило из себя что-то вроде клея. Гвоздиков почувствовал, что у него слипаются глаза. «У меня
В глазах что-то пищит, подумал он. Надо выйти на воздух, а то я ослепну. Надо погулять. Здесь душно, печи все топят. Ослы. Пищат и печи топят. Дураки. Гвоздиков надел шляпу и вышел из комнаты. На дворе уже стемнело. Был 10 час. На небе мерцали звездочки. Луны не было, и ночь обещала быть темна. На Гвоздикова пахнуло майской свежестью леса. Встретили его все атрибуты любовного рандеву. И шепот листьев, и песнь соловья, и даже задумчиво, белеющая во мраке она. Он, сам того не замечая, дошел до места, о котором упоминалось в письме. Она поднялась со скамейки и пошла к нему навстречу. «Жорж!» — сказала она, чуть дыша. «Я здесь!» Гвоздиков остановился, прислушался и начал смотреть вверх, на верхушки деревьев. Ему показалось, что его имя произнесли где-то сверху. «Жорж, это я!» — повторила она, ближе подойдя к нему. «А? Это я!» «Чё? Кто тут? Кого?» «Это я, Жорж! Идите, сядемте!» Жорж протер глаза и уставился на нее. «Чего надо?» «Смешной? Не узнаете, что ли? Неужели вы ничего не видите?» Позвольте. Вы какое же имеете право в ночное время ходить по чужому саду, милостивый государь? Отвечайте, милостивый государь. В противном же случае я вам дам в морду. Жорж протянул вперед руку и схватил ее за плечо. Она захохотала. «Какой вы смешной! Как вы хорошо представлять умеете! Ну, пойдемте, давайте болтать!» «Кого болтать? Что? Вы... Почему? Я почему? Смеетесь?» Она громче захохотала, взяла его под руку и потянулась вперед. Он попятился назад. Он изображал из себя упрямого коренника, а она бьющаяся вперед пристяжную. Мне спать хочется. Пустите, забормотал он. Я не желаю заниматься пустяками. Ну, будет. Отчего вы опоздали на полчаса? Занимались, да? Занимался. Я всегда занимаюсь. Причиной вывиха нижней челюсти может быть падение, удар при открытом рте. Челюсти вышибают все больше в трактирах и кабаках. Я хочу пива. Трехгорного. Он и она дотащились до скамьи и сели. Он подпер лицо кулаками, уперся локтями в колени и зафыркал. Шляпа сползла с его головы и упала на ее руки. Она нагнулась и посмотрела ему в лицо. «Что с вами?» — тихо спросила она. «И не ваше дело. Никто не имеет права вмешиваться в мои дела. Все они дураки. И вы дураки». Немного помолчав, Гвоздиков прибавил. «И я дурак». «Вы получили письмо?» — спросила она. «Получил. От Соньки».
от Сони. Вы Соня? Ну что ж, глупо. Слово нетерпение в слоге «не» пишется не через «ять», а через «е». Грамотею. Ой, черт бы вас взял совсем. Вы пьяны, что ли? Нет. Но я справедлив. Какое вы имеете право? От пива нельзя быть пьяным. Который? А зачем же вы, бессовестный, чепуху молите, если вы не пьяный? Нет. Именительный. Меня. Родительный. Тебя. Дательный, именительный. Процеус кандидеус эс москулус стереос ледео мастедеус. Гвоздиков захохотал, свесил голову к коленям. «Вы спите?» — спросила она. Ответа не последовало. Она заплакала и начала ломать руки. «Вы спите, Егор Андреевич!» — повторила она. В ответ на это послышался громкий сиплый храп. Соня поднялась. «Мерзкий!» — проворчала она. «Негодный! Так вот ты какой! Так на тебе! На тебе! Вот тебе! На тебе!» И Соня своей маленькой ручкой раз 5 коснулась до его затылка. И как коснулась! Ноги ее заходили по шляпе. Какие же все-таки мстительные женщины. На другой день Гвоздиков послал к Соне письмо следующего содержания. Прошу прощения. Не мог вчера явиться, потому что был ужасно болен. Назначьте другое время, хоть сегодня вечером. Например, любящий Егор Гвоздиков. Ответ на это письмо был таков. Шляпа ваша валяется около беседки. Можете ее там взять. Пиво пить приятнее, чем любить. А потому пейте пиво. Не хочу вам мешать. Уже не ваша С. По скриптум. Не отвечайте мне. Я вас ненавижу. Вау. Что ж, ну это, как всегда, был в чеховском духе рассказ. Явно что-то из воспоминаний и из личного. Герой у нас тоже врач. Герой у нас тоже еще тот горе-любовник. Уж не знаю, насколько Чехов любил пиво. Мне кажется, как и любой врач того времени, он больше предпочитал водку или разбавленный спирт. Друзья, это был первый выпуск внеклассных чтений с Евгением Немировским. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч. Пока.